Итак, вокруг Дебальцева ожесточенные бои, инициативу ополченцев, а украинские военные несут потери и сдают позиции. Ночевать в окопах холодно не просто и снайперам, и корректировщикам артиллерийского огня. Ведь для них большое значение имеет, конечно, видимость, а ее почти нет – туман. Ко мне присоединяется ведущий специалист Центра погоды ФОБОС Вадим Заводченков. Вадим, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что получается, погода не на стороне украинской армии? Алексей, надо сказать, тяжело будет всем, но украинские военные в окружении, на чужой земле, и атмосфера будет создавать им дополнительные проблемы. Сейчас я об этом как раз и расскажу. Конечно, сейчас под Дебальцево в пылу сражений вряд ли замерзнешь, но если осада будет затяжной, погодный фактор сыграет важную роль и будет сильнее деморализовывать украинских солдат. Давайте разберемся, какие же метеоусловия сложились сегодня в районе боевых действий. Средняя температура на Украине слабо положительная. Это существенно теплее, нежели положено по климату. И посмотрите, на большей части страны снега очень мало, и только в восточных регионах лежат сугробы высотой более 10 метров. Но такой теплый погодный сценарий провоцирует образование плотных туманов. Кстати, напомним, прикрываясь туманной завесой, украинские силовики совсем недавно предпринимали атаки на Донецк. На юго-востоке Украины ясные дни за январь можно пересчитать по пальцам. Климатическая норма по туману превышена почти в 2 раза. Причем задерживаются они существенно дольше, нежели обычно. Поистине рекордная мгла окутала Волноваху 27 января. Представьте, видимость в 100 метров держится в городе уже более 80 часов к ряду. Туманные условия полностью исключают применение авиации, как боевой, так и транспортной. То есть рассчитывать на поддержку и снабжение с воздуха нельзя. В ближайшие дни поток влажного и теплого воздуха, поступающего на юго-восток Украины, будет нарастать. Регион окажется в сфере влияния активного балканского циклона. Этот вихрь усилит погодный дискомфорт. К туманам добавится штормовой ветер и интенсивные осадки. Обратите внимание, всего за 2 выходных дня средиземноморская воздушная масса выльет на южные и юго-восточные регионы более 30-35 мм осадков. Это на уровне климатической нормы месяца. Причем пик ненастья придется на 1 февраля. То есть дороги раскиснут, превратятся в снежную кашу. Даже в мирных условиях это порой парализует транспортное сообщение. А что уж говорить о зоне боевых действий. И хотя циклон придет на Украину с юга, теплым восприниматься он совсем не будет. В метеорологии есть понятие комфортной температуры. Выходя на улицу, одетый по сезону человек может ощущать окружающий воздух теплее или холоднее, чем он есть на самом деле. Высокая влажность в сочетании с сильным ветром существенно снижают восприятие реальной температуры. Дело в том, что обдувая кожные покровы, такие потоки работают на охлаждение, о чем и сообщают нервные рецепторы организму. И посмотрите, завтра в районе Дебальцева дожди, сильный ветер, на термометрах +4. Но восприниматься это будет как -2. В воскресенье дожди и ветер усилятся, и хотя в город попадет воздух, прогревшийся до +7, на улице будет зябко, как при нуле. Представьте себе состояние тысяч украинцев, окруженных в чистом поле. И только в начале следующей недели ненастье в регионе пойдет на убыль, разрыв между реальной и воспринимаемой температурой станет сокращаться. Алексей, будем надеяться, что вместе с туманами и непогодой рассеется напряженность в регионе. Да, спасибо. О погоде в районе Дебальцевского котла рассказал ведущий специалист Центра погоды ФОБОС Вадим Заводченков.